Всем привет! Сегодня мы пришли прощаться с морем. Наш отпуск закончился. Завтра утром мы улетаем в Сочи. Но в Сочи мы будем в горной части, поэтому с морюшком мы прощаемся сегодня. Сегодня такой классный закат. Вроде недавно мы с морем здоровались, а сегодня прощаемся. До следующего года. Оно будет нас ждать. Помолчим, послушаем. Такая красивая дорожка. Жди нас. Мы обязательно приедем в следующем году.